данном видео вы увидите весь процесс создания формы 3D-панели, от модели до готового изделия. Первый этап – подготовка болванки. Под нужный размер собирается опалубка, закрепляется на основе. Тщательно смазываются все поверхности, так болванка легче отойдет от основы. Подготовка гипсовой смеси. Для заготовки используется гипс марки G5. Он не такой твердый, поэтому проще режется станком, фрезы дольше служат и не ломаются. Смесь разводится в нужной пропорции. Гипс должен постоять, напитаться водой, чтобы в нем не было комков. Также, чем меньше его мешать, тем дольше гипс будет застывать, а это позволит выровнять болванку, убрать из нее пузыри. Настоявшаяся смесь тщательно перемешивается. В подготовленную опалубку заливается первый слой гипса. Шпателем убираются пузырьки воздуха. Наливается следующий слой. Заливка производится слоями для того, чтобы по всей толщине заготовки убрать пузырьки воздуха. Смесь подводят вплотную к стенкам опалубки. Выравнивают поверхность. При необходимости добавляется гипс, и затем поверхность снова выравнивается. Когда поверхность гладкая, гипс оставляет сушиться.
Эта поверхность должна быть ровной, так как она будет дном будущей модели и не будет равняться станком. Как только гипс начнет нагреваться, опалубку разбирают. При высыхании гипс дает расширение, и если оставить заготовку в опалубке, то при высыхании она может треснуть. Болванка готова к резке, ее нижнюю часть будет равнять станок. На ЧПУ станке выравнивают поверхность болванки. Второй этап – черновая обработка. Черновая обработка производится крупной фрезой. Фреза убирает основной объем гипса за меньшее время. Также крупная фреза убирает гипс в места, где будут бортики будущей силиконовой формы. Постепенно в ходе работы убирается скопившаяся пыль. Перед чистовой резкой пыль убирают полностью, благодаря этому мелкая фреза вырежет деталь более четкой.
Следующий этап – чистовая резка. Мелкая фреза выполняет детальную резку. Ход фрезы очень маленький, чтобы получить более четкий рисунок. В процессе резки пыль постепенно убирается. Конечный этап перед заливкой формы – ручная доработка готовой модели. Вручную убираются все излишки, которые остались после станка. Гладкость поверхности доводится до идеала. Перед созданием формы убирается вся лишняя пыль. Готовую модель покрывают лаком, так силикон лучше отойдет при застывании. Пятый этап – создание силиконовой формы.
работе используется силикон на основе олова, твердость по шору 30. Отвердитель используется контрастного цвета, чтобы видеть равномерность промеса. Также равномерность промеса дополнительно проверяется вручную. Готовую смесь отправляют в вакуумную камеру. Вакуумная камера убирает все пузырьки воздуха, которые могут испортить форму. Силикон наливается на заранее покрытую лаком модель. После вакуумной камеры приступают к заливке силикона. Силикон заливают сверху тонкой струйкой, чтобы пузырьки с поверхности вышли и не попали в форму. Смесь равномерно распределяется по модели. Форма заливается слоями. Когда модель почти заполнена, силикону дают растечься. При необходимости силикон постепенно добавляется. После полного высыхания силикона обрезается фаска.
Форма извлекается и готова к отливке. Шестой этап – отливка готового изделия. Перед каждой отливкой проверяется размер формы. Также проверяется ровность углов. Форма смазывается, так достать изделие будет проще. Подготовка гипсовой смеси. В работе используется высокопрочный художественный гипс марки Г18. Все элементы смеси тщательно перемешиваются. Гипс заливается тонкой струей в форму, так во время заливки выходит часть воздуха. Затем из формы выгоняются оставшиеся пузырьки. Выравнивается задняя стенка. После застывания гипса панель готова к отправке. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх, задавайте интересующие вопросы. Посмотрите также другие наши видео, там еще много интересного.